псалмов. Псалом 39. Давид. Едитуну, дирижеру для хорового ансамбля. Я умолк, обуздав многословную речь. На замок, взяв уста, стал я мысли. Страшен люд, к злым взывать, их толкая к добру, гиблый труд. Затихаю, встречая гурьбу. Больно, боль взбаламутилась в сердце моем. Рвется в бой, мысль на мысль, стрелы пышут огнем. Вновь язык также вслух вопросил Божью высь, как привык. Сколь длинна моя, Господи, жизнь? Дай мне знать, где последний мой в скалах провал. Пять, ты ведь сам мне тропу отмерял. День, ты их сам мне отсчитывал, Бог. Все ж я тень. Я ничто, жизнь ничто. Пред тобой коль-левель, все тщета, в жизнь не верь. Словно некая вдруг густота поредела. Человек, словно снег, тает, села. Призрак люд, враж входя, для кого копишь впрок? Я ж из смут на тебя положась, вырвусь, Бог! От грехов лишь храни меня, лишь не давай ртам врагов сласть меня изживать. Адонай! Мой конец средь своих, все же ты допустил. Стой, творец! Охлади их предательский пыл, встрянь их казнь, отврати. Злых задобрить успей, не дай пасть от удара десницы своей. Грех, как моль, ест, доколь не останется грешного тела. Грех, как зверь по следам. Эй, вель колядам, мним любой человек, снеден села. Лишь мольба, обними меня, ибо Господь близ тебя, чужеземец я пришлый. Твой гость, яр твой гнев, ублажись,
Бог мой, ярче огня пусть во мне вспыхнет жизнь! Уходя,